Сегодня я решила собрать для себя кастомную клавиатуру. Дабы сократить тайминг, я показываю корпус с уже установленными свечами Gateron KS9. Я выбрала именно эти свечи, потому что они показались мне самыми приятными на нажатие. Про корпус могу сказать, что это Zoya GMK67 с возможностью Bluetooth подключения и регулятором громкости звука. В качестве кейкапов я выбрала обычные радужные пудинги. Это для того, чтобы встроенная в корпус подсветка выглядела еще лучше. Результатом я довольна более чем. Получилась отличная кастомка, которой я буду пользоваться не один месяц. Но чтобы сделать свою кастомную клавиатуру еще более кастомной, я установила на нее артизан кейкап, который вы можете заказать на сайте keycapit.ru. Ссылка в комментариях.